Дуаться вам. Да, спасибо, Николай Петрович. Во-первых, очень рада, что возобновил работу лесной форум, пусть пока в таком формате, но действительно в прошлом году прошли очень продуктивно наши все площадки, действительно очень много важных было предложений принято, и в том числе вот тот законопроект по цифровизации ЕГАИС 2.0, который он родился, да, это в том числе это плод обсуждения на тех площадках, которые предусматривают не только цифровизацию и контроль за оборотом древесины, но и значительный вклад в лесопользование вносит, и это становится у нас как площадка заключения договоров, предоставления отчетов, деклараций, все в электронном виде. Но сегодня у нас тематика немножко другая, да, и здесь необходимо обратить внимание все-таки на особенности лесов. У нас вообще, если говорить по арктической зоне лесов, она составляет порядка 236 миллионов гектаров, половина этой площади приходится на, соответственно, на ту республику, которая у нас примет сегодня, у нас принимает лесной форум. Помимо этого, следует обратить внимание, что действительно вот такие особенности лесов требуют пристального внимания со стороны охраны лесов от пожаров, со стороны мониторингов, и поскольку это является средой места жительства исконно коренных народов, промыслов и так далее. По пожарам хочу тоже эту ситуацию немножко прокомментировать. Действительно, осложняется очень сложная пожароопасная ситуация, которая в том числе связана с изменением климата. Вчера буквально обсуждали. У нас впервые в этом году пожар как раз возник в Якутии за территорией Северного полярного круга. То есть это говорит о потеплении климата. Сейчас коллеги нашу карту по движению вот этих вот точек горимости по мониторингу по СДМ готовят. То есть явно прослеживается, что смещение центра пожароопасной ситуации на север. По финансированию, по методике сегодня вопрос поднимали. Действительно, законопроект пока в стадии разработки, я думаю, что Владимир Викторович сейчас пояснит, но тем не менее нами, как Росфиском, уже подготовлен проект методики, который направляется на согласование в Минфин, который предусматривает переход от фактически выделяемых средств к нормативам, которые будут учитывать все особенности, которые, в том числе региональные особенности, связанные с охраной лесов от пожаров. Проект такой методики нами разработан. И если говорить о финансировании, то, несмотря на увеличение по сравнению с прошлым годом общего объема субвенций, отрасль, безусловно, она остается недофинансированием на определенные, на 50% примерно, коллеги подсказывают. По республике Сахи-Якутия у нас действительно объем субвенций увеличивался. Если в 2017 году это был 401 миллион рублей, то уже в 2020 году это увеличение в 2 раза, 880 миллионов рублей на исполнение переданных полномочий. Из них 313,97, если было миллионов, на осуществление мер пожарной безопасности в 2017 году, то в 2020 году это уже 313 миллионов рублей, то есть в 3 раза увеличено на охрану лесов от пожаров. К сожалению, достаточно большую часть все-таки у нас остается по расходам на обеспечение деятельности органов исполнительной власти субъекта в доле этих расходов. Безусловно, сегодня уже упоминался у нас проект сохранения лесов. Действительно, такая у нас беспрецедентная мера, у нас достаточно высокое кассовое исполнение по республике Саха-Якутия. В этом году запланировано 84, это к размеру объема субвенции 84 миллиона рублей. Кассовое исполнение составляет 100%, то есть вся лесопожарная техника, которая предусмотрена в рамках нацпроекта, она уже поступила в субъект. Единственное, как бы субъекту здесь нужно подтянуться по площади лесовосстановления, потому что кассовое исполнение небольшое. По, соответственно, той задолженности, о которой мы говорили, 150 миллионов рублей, вчера на правительстве было принято решение о выделении дополнительного резервного фонда на обеспечение мер пожарной безопасности, на мониторинг пожарных тушений 2,6 миллиарда рублей. С распоряжением, оно вчера было вечером передано на подпись председателя правительства. В соответствии с этим распоряжением правительство Республики Саха-Якутия получает порядка 400-800 миллионов рублей на мониторинг пожарной безопасности и обеспечение мер по тушению пожаров. Мы проблему эту знаем, безусловно, мы эту проблему поднимаем, согласуем с коллегами с Минфинами, то есть вот такое обоснование оно было представлено, вчера было на правительстве поддержано, поэтому в ближайшее время, ну, с учетом тех процедур бюджетных, деньги поступят в соответствующий субъект. Ну вот, наверное, с точки зрения Рослесхоза комментарии у меня все. Если там вот природа еще возьмет с точки зрения законодательства, прокомментируйте моменты по законопроекту, то если есть вопросы, также готовы ответить на вопрос. Анастасия Олеговна, спасибо большое. Амин Миланович, есть какие-то вопросы, комментарии?
Вопросов нет. Большое спасибо коллегам с Рослесхоза за то решение, которое вышло буквально вчера о финансировании. Оно нам необходимо как глоток свежего воздуха. Конечно, мы пожароопасную ситуацию держим под контролем. Коллеги с Рослесхоза помогают. Агафонов Александр Викторович недавно был у нас, оказывал практическую помощь, привозил Федеральный резерв сил и средств. Поэтому хотелось бы, конечно, получить методологическую помощь со стороны МПР, Рослесхоза, чтобы наши ребята, наши структуры лесопожарные достойно выполняли свои задачи. Они умеют работать, они и будут работать, но вот отсутствие, да, совершенствования методологического вот как раз мешает нашей работе. У меня все, спасибо. Спасибо большое.